Я и мой канал приветствуем вас. А у нас ремонт. Поэтому это видео я посвящу оформлению камина. Точнее расскажу, как оформить барельефы из обычной шпаклевки. Для этого мне понадобится трафарет. Именно этот трафарет я купила, но при желании трафарет всегда можно сделать и своими руками. И если будете делать, учитывайте толщину материала. Существует закономерность. Чем больше толщина материала, тем сильнее барельеф выступает над поверхностью. Итак, свой барельеф я буду делать уже на подготовленной поверхности. То есть ранее я все прогрунтовала. Шпаклевку я замесила обычной густоты и наносила ее в один слой, но шпателями разного размера. Ширина фрагментов барельефа требовала применения разного инструментария. Вот ровность этого большого листочка далась мне не с первого раза. Данного трафарета не хватало для воплощения моей задумки. Поэтому я пошла на хитрость и использовала повторяющиеся элементы узора, чтобы барельеф выглядел более многообразным. На видео я засняла оформление правой стороны от центра, там, где я использовала как раз повторяющиеся моменты. Все ненужные резы трафарета я заклеила малярным скотчем. И после каждого этапа использования трафарета я его мыла. Кстати, это одно из обязательных условий многоразовых трафаретов. После того, как шпаклевка высохла, а сохла она больше 12 часов, я зашкурила барельеф, сняла все наплывы, устранила дефекты, выровняла края, прогрунтовала, дала время на высыхание грунтовки и только потом перешла к покраске барельефа. Обычно я применяю белую акриловую краску для внутренних работ. Мне думается, получилось отлично. И главное, просто в исполнении. Я вообще за простоту решений. То, как я оформлю каминную полку, покажу в следующем видео. А на сегодня у меня все. До новых встреч!